Здравствуйте, дорогие друзья! Мы эфире главный талант-шоу страны! И только у на нас вы увидите то, чего не увидите нигде! Саня, это твой шанс! Ты, ты что, дебил или что? Какой дебил? Тебя узнает вся страна! Вся страна! Вся страна! Вся страна! Я отвечаю! Хорошо! Давай! Здрасте! Здрасте! И кто это у нас здесь? Ярман! И что вы нам покажете? Браво! пусть ну шо, снял? Mm. Вот теперь меня точно узнает со стороны Первый альбом! Я yeah, с Интернет подорван Боу! Шоу без истерики Дядя, я с Ютуба Клоуна в ваши телеки С компа в дом -бом, Залетела бомба Разъебали все по псу Интернет подорван Боу! Шоу без истерики Дядя, я с Ютуба Клоуна в ваши телеки Ты откуда, парень? Дядя, я с Ютуба Говорю все как есть Пускай звучит немного я не попсовая группа и не мучил меня нет Я снял простое видео и выложил его в инет свои 20 лет я шоу-бизом не испорчены Мои треки на редакторов наводят порчу Моя цель разогнать всех этих воронов Я хоровод и бабки найпущу в другую сторону Поровну, никто эфир делить не будет Нахуй мне ваш селик, меня в сети нормально крутят Я херни у меня пока все дома Не веду себя как пидор, да, я, не жёлый Рома Стало модно светить письками на всю страну Миллион попсов, групп похожих одна на одну И скоро шоу бис вообще развалится на камушки Когда пельмень засветят бурановские бабушки Вот это вам культура, вот народные артисты Шлюхи, белые гомики, отборные садисты Я ни разу не видал у мамы таких зрачков Когда она узнала, что Филипп валится в очко Залетела бомба, разъебали все псу, интернет подорвал С компотом -бом -бом -бом. залетела бомба. Ради по интернет подорван. Бом! Шоу без вестерики, есть а главное, ваши телеки. Я не ходил на кастинги и на тупые шоу, не примерил образа и не кривил своей душой. Не под редакторов и не смог бы читать вред. Моя музыка включает мозг. Ваша наносит вред с малых лет полностью. Переворот сознание. Мозг тупо в шоке. От того, что говорили ранее. Ведь по страшные вояки Дети прозрели, когда в гугле ввели казаки Это лицо народа, это культура нации Это те люди, которым просто суждено Склонить на свою сторону ряды цивилизации я хуел бы, какое тут сейчас кино Музыка дядь девайс, я слова черт Лены Моя функция просто трусить своей звездой со сцены Вам не понятно мои песни, вы тупые дауны Какие стадионы, блядь, я собираю сауны Откуда дали и какое уважение К Максу Барских или солистам группы БИС Вы покажите мне Высоцкого нашего времени Это они, так в рот ебал шоу БИС Компа, бом, залетела бомба Ради все по интернет подорван Шоу без истерики, тяги я свечу Баклана, телеки наши телеки В том по том залетела бомба Ради бала все попсу, интернет подорван Шоу без я дядя есть ютуба Главно ваши телеки Больше не спишь? Не сплю. Что, что там про клей Что? что я дебил. Не, ну это понятно, что еще пишут. Пишу, что пишу, скоро конец света. Пусть ты в натуре дебил. Ты тоже в это веришь? Сань, ты реально не понимаешь? Мы живем в последней катун пятой эпохи сотворения, который заканчивается именно 21 декабря, когда состоится великий парад планет. Это означает, что все планеты нашей Солнечной системы, а также других галактик, выстроятся в одну прямую огромнейший вектор протяжностью в несколько тысяч световых лет. И если это случится, то Землю ждут глобальные потрясения. Начнутся гравитационные возмущения, поднимутся трехкилометровые волны цунами, станут извергаться вулканы, пронесутся разрушительные землетрясения и ураганы. И все это полностью истребит. Гусь, ты не дебил.